Всем привет! Сегодня я покажу вам шкаф от IKEA из серии HEMNES. Я сама ним пользуюсь и очень довольна и тем, как он выглядит, и качеством его. Высота 197 сантиметров, глубина 59 и ширина 120. В принципе, шкаф компактный. С одной стороны у нас идут полочки, и также я добавила сюда дополнительный модуль, тоже от IKEA, чтобы можно было больше сложить вещей. И с другой стороны место для того, чтобы можно было разместить свою одежду на тремпелях. Кому понравился этот шкаф, его можно заказать у нас на сайте ikea24.com. Также у нас есть целая серия, которая будет подходить к этому шкафу и будет здорово смотреться в интерьере. Переходите на наш канал, подписывайтесь и дальше смотрите наши видеообзоры. Всем пока!